уважаемый. Извините, пожалуйста. А как мне добраться до Рахова? А? Что ты Нет, не до меня говоришь? Я не понимаю ничего. Что ты э -э -э, до по подойдите поближе, пожалуйста. поближе подойдите. Извините. А здесь остановка, здесь Остановка на Рахов, да? Да не разумеет, Здесь вообще, останавливаются автобусы на Рахов, Слушай, правда? Что ты до меня какой-то чую мовою говоришь? Тихай геть от меня. Говори, я бы нормальную мову себе разумел. Про что идет. Не понял. Что такое? А, вы меня не понимаете, да? Да вас тут вы меня не понимаете. Извини, секундочку, меня предупреждали, друзья. Мне сказали, что будут очень большие проблемы и поэтому они мне дали универсальный переводчик. Украинско-русский переводчик. Вот он, пожалуйста. Посмотрите, какой прекрасный переводчик с украинского на русский. Конечно. Я вам все объясню. Значит, вы будете ехать, значит, смотрите. Сначала вам нужно добраться... Да, да. Что? Да, сначала нужно добраться да. вам до трассы, потом. А где, значит, да, а где? это немножечко тут буквально несколько метров до трассы. Угу. Потом... А здесь не останавливается в здесь, здесь, если еще дадите От... несколько таких украинских хороших бумажек, сейчас. он прямо здесь и вертолет сядет, ага, если вертолет, надо. вертолет так это да. подходит, Так подождите, я вам объясню, как же добраться до Рахова, да вы говорили. Это далеко-то? Да, ну, совсем недалеко. А, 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 там автобусы у нас. Автобусы. Так, поехали, по а дороге че? объясните. А, а, а че у вас? А, а, а че у вас знаки? там, Брахов? А, а что у вас? Рахов? Так смотрите, что получается так. Я а. звезда народная, да? Популярная. Ух, хорошо. И. Ёп! Ёп! Да, не узнаете, да. Нет. Не узнали, что... Я думал, что вы его баб был. Ничего подобного. Так вот. И значит пригласили меня 11 мая на празднование пятилетия дуэта Деживу. Тут э -э -э. город Рахов, ночной клуб Скрад. Поэтому вот я туда и еду, понимаете? Так и вас приглашаю, приходите. Ах, вы да, то как? Так Это... Не забыли так когда? 11, мая мы едем мая. в Рахов. Э -э -да. Ночной клуб Скрад. Рожлії, ні, mm. а ну, а тепер я би хотів, щоб ви це все переклали на українську, бо ми її на Україні, але я попрошу міг перекладати вас. <сум> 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 тепер, тепер і я розмовляю нормальною українською мовою. Щиро вам і, щ... і слава! слава Україні! І знаєте що Вуйко Іване, 11 травня запрошую вас на святкування 5-річної юбілейної річниці нашого прекрасного дуету Де живу? Май мало у паленки, Баграч, там буде горка, панос, так? Ми всіх чекаємо на ті вечірці. Приходьте, 11 день народження, ми де живу, в нічному клубі скрад най свято не закінчується ніколи! Ой, заграймо, музиченьки, заграймо, заграймо, заграй. Файне наше Закарпаття, пісню заспіваймо. Hey! Настя Курла! Вставляешь! Yeah.